Санный мешок. Постой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза, меня Изгибом щестремной ты обнимаешь дубовой палатки, костерчик, погодка заебись, качнется купол неба. Ну что, готов? Ну что, здорово! Ну что, наша делка еще в силе? Конечно, не зря деньги. Но тебе нужно попасть, а я не должен настать. Попади хотя бы в дерево, докажи свое мастерство. Ну, шикарно! Молодец! Ну что, как мы договаривались, ты говоришь, что ты очень меткий, да? Значит, тебе оттуда надо попасть сюда. Здесь будет снежок на голове. Тебе нужно попасть точно. Если промажешь, все. Ты просрал. Ты просрал. Если попадешь, мои бабки при тебе. Ну что, начнем? Давай. Так, думаю, побольше нужно. Такой сойдет, думаю. Пиздюльку убрать. Короче, ладно. Добрый вечер, дорогие друзья! Начинаем нашу очередную передачу из жизни и жизни. Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, дорогие друзья! Начинаем! Жил-был на свете бобер плоскохвостый, зуб наказал, он имел очень острый. С детства с природой зубастый дружил, а козел с рождения по природе козлил. Маленький бобрик строил плотины, не ожидая подвоха от рогатой скотины. Но злобный козел был нрава иного. Этим делом застал, со смаху хвостом прямо в рот ему дал. И треснул мир напополам, и грянул гром. Идет жестокая борьба, бобра с козлом. Конец галактики грядет, болезни мор. Я думал, ты уже просишь, идиотов, нет. Сотворил лесной позор.
Время прошло, они не изменились, но возраст есть возраст, и мужки влюбились. Красивая белка жила в том лесу, гладко при гладко брила. Любовь порою бывает добра, и с перебою полюбишь добра. Но может склониться то чувство козлу, тогда не на шутку потянет козлу. Конфликт сохранился уже до предела, и снова на совершенство. Ну ты и косой, ребята. Я выиграл бабки. Я сейчас посадил, не дожидаясь момента, побрел медовага на болезнь. Крутой особняк на куриной ноге. Но аболит из сам Петлодзора. Не допустил лесного позора. На разговор пригласил он зверей и прописал дрочу на дверей. Кого же мелко полюбит в итоге? Выбитый зуб и сломатые роги. И треснул мир напополам, и грянул гром. Идет жестокая борьба. А чё я здесь чую, что что-то припекло? Это взрывная волна была? Точно? Не верю. Да это точно, точно пацан. Не верю. Ладно, тогда я тебе бабки должен. Давай. Руки сами помыл. Слушай, а я что-то немного засал, и как засал, и как засал, и кажется... Стоп, я попал или нет? Ты мне пораши попал. Ладно, дружбан. Че нахуй, блядь, пошли, а? Выпьем! Налетели комары, сгрызли жопу ковавры. Чтобы жопа не потела, не кусали кумары. О, здорово, Иван. Und die Welt sie laut bis 10.